Давайте перейдем к дверце отопительного прибора. Стекло крепится двумя плашками снизу и сверху. По периметру дверцы и стекла проложен термостойкий шнур для улучшения герметизации. Запорный механизм выполнен из двух крючков сверху и снизу. За счет большого размера и веса производитель был вынужден установить систему против провисания дверцы, реализованной здесь роликом и ответной частью. Также снизу скрываются два рычага подачи воздуха. Один отвечает за подачу воздуха через колосник, а второй отвечает за подачу воздуха на вторичный дождик и на стекло. Он реализован за счет канала, проходящего на задней стенке и являющейся частью пламегасителя в верхней части отопительного прибора. Воздух проходит над козырьком и попадает прямо на стекло. Также козырек закрывает за собой пламегаситель. Топка отопительного прибора выполнена из вермикулита с отформовкой под кирпич. Снизу расположен чугунный колосник, под которым спрятан зольный ящик с системой фиксации.